И все время по картам идет, что они тщательно что-то скрывают, вот тщательно на протяжении уже достаточного времени. Они хотят как раньше, да, то есть раньше, как они там прошли. Еще, к сожалению, что-то Паш, это маленькая карта, но, к сожалению, еще что-то они могут. Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі. Поговоримо плюс з вами, я Люна Захарченко. До нас доєднується тарологиня Олена Бюн. І сьогодні, 28 травня, Олена Бюн святкує свій день народження. Тому вітаємо вас, пані Олено. Знаєте, як в пісні співається много вам літа, много літа? Це зараз от основне побажання для вас. Ну і хочеться знаєте, наступний день народження, щоб ми вже говорили про післявоєнне відновлення країни, про подолання корупції, щоб більше такі питання вже в. Нас звучали і рішення. Будьте нам щасливою, здоровою, дякуємо вам за вашу працю. А, Благодарю, Благодарю. зараз ми переходимо до запитань. На жаль, мусимо говорити про якісь не дуже приємні речі, які є сьогоднішньою нашою реальністю. E, взагалі, ми, ми зараз пережили досить страшні обстріли. Зараз перед записом ви теж розповідали, що дійсно було надзвичайно неспокійно і це. Було в багатьох містах, багатьох областях наші українці переживали дуже непрості часи. Було дійсно страшно зараз. Як, якою буде риторика Росії щодо обстрілів? Чи можемо розраховувати на те, що зараз буде тимчасово затища? Чи ні, чи зараз знову почнуться такі от атаки, які були днями? Ну, до конца месяца все равно идет опасность, вот там по раскладу все равно. Давайте посмотрим планы на ближайшее время. Планы Кремля. По обстрелу. Кремля. По обстрелу. Дети в опасности. И у меня в раскладе на июнь. Ну, писали, там же 1, 1 июня день защиты детей. Там же неизвестно, что там с головой. Дроны. Какие-то новые дроны они могут использовать. Ну, то есть опасность идет. Их ограничивают, да, их пытаются ограничить, но, к сожалению, видите, старший, арк... Старший, арк... старший аркан Украины это старший аркан императрицы, башня, старший аркан тут падает. Идет опасность всей Украины, и башня падает. Чи зміниться зараз риторика США? Ми зараз бачимо якісь словесні зміни, які періодично відбуваються, а саме в діях після того, як Росія продовжує масово атакувати Україну і саме мирних людей і а, мирну структуру. Ой, риторика США. будет вы знаете будет вот даже сейчас вот казалось бы там высказывание трампа и перед этим я делала расклад какая-то разыгрывается такая непонятная нам комбинация чтобы додавить россию вынудить ее пойти на переговоры все что касается мира и смотрите, дальше они будут усиливать, усиливать эту тенденцию. То есть тут не уход, а наоборот давление. Очень такое, какое-то, оно на первый взгляд кажется невидимым, но мы будем получать, помощь будет, афишироваться не будет и давить на нее будут однозначно. Що ж, будемо на це дуже сподіватися. Зараз також з'явилася інформація про те, що Трамп розглядає можливість запровадити санкції РФ цього тижня проти РФ цього тижня. Чи дійсно будуть вони запроваджені, чи будуть вони запроваджені на максимум, який може собі зробити США сьогодні? Постепенно будет закручивать. Постепенно будет закручивать. Оно постепенно и где-то оно... Тут даже не то, что Трамп, да, США, а тут совместные усилия. Я так понимаю, что Европа в том числе и вот то, что касается финансово их они будут чувствовать не сразу но они будут чувствовать вот этот дисбаланс финансовый который у них есть сейчас он будет все больше больше ощущаться но и э, по-другому здесь тоже будут бить в качестве я не знаю каких-то таких жестких ограничений Чи все це оці обмеження, санкції, інший тиск, про який ви говорили від США і Європи, зараз допоможе все ж таки вплинути на Росію, щоб вони реально задумались про припинення вогню і про те, щоб йти на якісь перемовини і поступатися? Я сьогодні діла розклад то звід Росію в юні. И вот там действительно, они, не, вот они сейчас не могут остановить войну. Для них это смерти подобно, они боятся, что внутри что-то рванет у них. И все время по картам идет, что они тщательно что-то скрывают. Вот тщательно, на протяжении уже достаточного времени, пытаясь отвлечь любыми способами от того, что на самом деле происходит в Кремле. Поэтому они, видите, они тянутся. вроде как они согласны на мир, они оттягивают, на самом деле это для них невыгодно сейчас. Но они, как всегда, хотят тогда, когда им надо. И на тех условиях, когда надо. Давайте посмотрим, приведет это все к мирным переговорам. К переговорам о мире. Все, что касается давления. Сейчас будут еще огрызаться. Ну, они как по картам взбесившиеся клоуны, взбесившиеся антихристы, от которых сейчас опасность идет буквально всем, не только в Украине, всему свету. Ну, тут разные варианты того, что они готовы на разного рода подлые действия. Самое главное такие действия ⁇ это попытаться обвинить Украину, поссорить всех. Включая Украину с партнерами, партнеров между собой, чтобы Украина не получила помощи. Вот той помощи, которой они до смерти боятся. Все, что касается ударов за Урал, ну, в том числе, это все будет для России. Оно все идет. Вот, знаете, конец лета, э, начало осени, вот там какие-то события. Вот у них такое впечатление, что у них сейчас все держится еле-еле. Им вот нужно это наступление, нужно для того, чтобы попытаться что-то захватить, трещать о своих. Ну, они так думают, что они будут трещать о своих победах, на самом деле, так как они планируют, у них не получится, отвлекая от того, что происходит. А, чи вдасться їм хоча б частково реалізувати цей план, який ви на початку зараз озвучили про те, щоб посварити, звинуватити, а, не дати можливість допомагати іншим країнам? Чи вдасться реалізувати? це? У нас росіянам Кремля по Сама карта випадає ні. Тут ще йде опасність. то, что мы говорили, что у Кремля есть определенный список, я не говорю про первых лиц наших страны, там Зеленского и наших Гисманов, еще определенных лидеров, попытка давить каким-то компроматом, либо же пугать каким-то компроматом, либо же раскручивать какие-то сплетни, слухи, ну, под видом, что это правда, в западных некоторых изданиях проплаченных. Ну-ка, получится... Но это каким-то образом все равно будет оборачиваться против них. Все равно против них. Я не вижу. На щастя, але давайте зараз також буквально останні два дні постійно розмови зараз про наступи з боку Росії, що Росія активно готується, що вже розпочала власне те, що і е, планує, і що зараз е, варто очікувати того, що буде максимальна активація наступальної операції з боку РФ. чи вдасться їм тут мати певні успіхи, і чи дійсно готові вони. До того штурму, який зрештою може привести їх до того, що вони окупують багато територій. Давайте так, Росія окупирує, ну, так як вона хоче окупувати. Давайте власне їх плану. Давайте. Росія в Україну ті території, які вона хоче окупувати, власне їх плану. Ну, о, Они рассчитывают, видите, они рассчитывают на э, предательство, они рассчитывают раскачать ситуацию в определенных регионах. Ну, особенно вот так, как мы смотрели суммы, очень много там заезжих, э, э, ну, скажем, переодетых диверсионных групп и любителей русского мира, когда, когда может рвануть изнутри, так как хотят, они у них не получится. И здесь карта пассива идет. Карта пассива для России. Ну, к сожалению, что то, да, что-то чуть-чуть да можуть. Ну, а давайте окремо подивимося, де можуть мати успіх. Ви зараз сказали за суми і знаємо про те, що вже є певні результати, на жаль, невтішні для нас, втішні для ворога в плані окупації території Сумської області. Чи матимуть зараз тут успіхи, які матимуть успіхи? Чи вдасться зупинити їх наступ? Самская область. Успех. Наступление россиян в Сумской области. Ну, они хотят как... Видите, они, они хотят как раньше, да, то есть раньше как они там прошли. Еще, к сожалению, что-то Паш это маленькая карта, но, к сожалению, еще что-то они могут э -э -э захватить. Тут пажи идут. Пожить, а потом как бы ситуация, ситуация сбалансируется, видите, они рассчитывают на то, чтобы опять же, вот то, что я вам сказала сейчас, раскачать ситуацию внутри Сумской области, ну то есть, то, чтобы их как бы пригласили, да, открыли им дорогу, и они пафосно вошли. Сумская область все время карта хитрости. И, кстати, это не только Сумской области касается, это касается всего фронта, то, что они будут действовать. Успех их, кстати, может быть именно не то, что они будут идти прямо, ну, как вот мы привыкли ну, к прямым военным действиям, а это какие-то хитрые маневры, это может быть что-то связано с подземлей, да, это может быть связано с применением чего-то нехорошего, когда их надо ждать не отсюда, а где-то там со спины. То есть вот какие-то все время хитрые подлые действия, нестандартные действия. Давайте ще подивимось Харківську область, який успіх матиме тут ворог, тому що Ми там з... З... то з'являлася інформація буквально вчора про те, що дуже велика кількість е... військових зараз вже готові наступати на Харківщину. Сьогодні було спростована ця інформація, що насправді там відбувається, і якими успіхами ну, можуть бути на Нет, планы их неосуществимы здесь. То же самое, то же самое попытка договориться и здесь тоже, видите, даже как-то хитрости, каких-то хитрых маневров, хитрых действий, но оно по иллюзии. Все равно Харьков это не это направление. Да, они могут сюда как бы тыкаться, искать слабые места, но у них, видите, планы идти другим путем. Так же, як і раніше все показує. Також розуміємо, і це зараз офіційно теж заявляють, що Донеччина як була, так і є на сьогоднішній день цілею номер один для ворога, що тут якраз наміри окупувати повністю цю територію. Які результати будуть тут для ворога? Окупація німецький? Ну да, именно силу, они сюда, видите, сосредотачивают. Они силу. Попажу еще тоже что-то могут. Попажу тут идет, Пажи тоже, видите? Попадают пажи. Ну, я не вижу, так же, как и раньше. Тоже, смотрите, здесь остается опасность применения чего-то мощного, чего-то нового. Все, что касается линии фронта и химического оружия, вот что-то с этим связано. Так же, как и раньше, опасность. Но это все линии фронта. Все, что связано с водой, с питьем, то есть подлые методы попытаться какую-то болезнь, там, отравление, я не знаю. Це що стосується наших ребят, тут треба. То тобто, ось таке коварство, коварство, Не в а каварне. Все чому ні? Поживіли видальні. Ви перед цим казали, що зараз є для... загроза для всього світу від Росії, а чи мова йде виключно про такі диверсійні групи, чи все ж таки вони зараз теж налаштовані наступати на якісь європейські країни? Загрузимся на в чем Но впрямую наступать нет. Где-то они, да, вот какая-то страна пощекотает нервы, что они столкнулись с НАТО. Диверсионная деятельность, да. Усиление диверсионной деятельности. Это опасность перемещения, в передвижения, создания каких-то таких ситуаций. Но и у них в мыслях под вопросом, видите, остается применение чего-то, возможно, связанное с ядеркой, да? потому что ядерка, ну это не так красная кнопка, которую я говорю, которую изначально, mm -hmm. сейчас же сейчас разного вида есть оружие, это похоже все равно на, поскольку здесь все равно фигурирует вода, Вода. то есть попытаться запустить куда-то воду, пытаясь доказать, что стоят они перед выбором. Но вот это то, что может рвануть у них на территории или же полететь куда-то не туда. Мова про утруение воды, чи удар по Удар в воду куда-то они. Воду. Поняли. По миру удар в воду. Також глава міноборони Німеччини Мерц заявив, що війна триватиме довше ніж ми всі хочемо або можемо уявити. Що це за інформація? Невже зараз немає виходу, як вплинути на Росію і дійсно принаймні робити кроки до завершення війни. Ну, это то, что раньше. Остановившись здесь, подвесив ситуацию здесь, они пойдут на какую-то другую страну или страны. Ну, то есть такая опасность есть. Но опасность по-любому для Европы остается и остается для других стран бывшего Советского Союза. Ну, там другой путь. Возможно, не военный, возможно, тоже раскачивать ситуацию подрывать изнутри. Ну вот планы у них, вот как не смотришь, планы все те же. Амбиции все, все те же, если не весь мир, то часть мира поджать на себя, несмотря на то, что состояние у них, видите, такое, ну, нет у них такой силы. Но при всем при этом, видите, они усиленно мобилизируют, они повысили выплаты. Да. Я читала сегодня именно до 1 сентября активно призывают, чтобы шли, мобилизировались в российскую армию, заманивая их большими деньгами, что говорит о том, ну, пишут о том, что это вот только до 1 сентября, а дальше уже таких выплат не будет. Ну, то есть, видите, mm -hmm. они рассчитывают на действительно на лето, вот на несколько месяцев. с з июня, воплощать свои свої то плани в житті. Тобто це будуть надзвичайно складні місяці для України. давайте лето, в цілому, как прийде лето. целом, мы понимаем, что так, еще есть может так. быть. Ну, первая цель это раскачать ситуацию внутри страны. Вот все время они говорят. Цель у них они понимают, что всю Украину они, ну, ну, никак они ее не смогут захватить. Это с учетом их темпов, это надо посчитать, включить математику, да, с каким темпом они. Ну, к сожалению, они продвигаются, это правда, но какой темп у них? не те амбиции сначала, какие за три дня. Поэтому у них надежда на смену власти, именно пророссийской власти. То, чего не получится воплотить в жизнь. Летом. Ну, тут и действия украинских вооруженных сил тоже будут, и они достаточно будут ощутимы. Не будем говорить, куда. И что будут делать наши ребята? Но все равно у них длительное время висит башня над Украиной. Это создаст какую-то катастрофу. Но она идет по не так, как они хотят. К сожалению, это может произойти. Не дай бог, конечно. Но как-то с меньшими... Ну, не в таком масштабе, как они хотят. Она остается висеть. Сейчас желание быстро нет. но это какие-то события тут совместно тут какие-то события внутри россии вот должно вырваться наружу то что они тщательно скрывают и плюс извне вот все-таки эти ограничения разного рода которые будут накладываться извне они будут давать ощутимый такой ощутимый результат для них Хотя они все равно будут кричать, что все под контролем. Это либо события стихийного характера, которые будут mm -hmm. развиваться в России по миру. И сюда же как, какая-то ну, техногенная какая-то катастрофа остается. Вот именно внутри, которая меняет все для них. Ух. Uh. Хочеться, щоб дійсно вже щось сталося. На сьогоднішній день це єдине, по суті, ймовірність зупинити ворога, це тільки от таке втручання, це техногенна катастрофа або стихійне лише ну, нет, що ще випадка, що ще щось, Ну, может быть, еще что-то. Есть еще що то, -то ми не понимаем, потому от по картам казалось, би, да, от в останні дні, то що всі переживають, вся Україна в постоянному атаке, те ж саме, що было вночі, але все одно є по картам, что-то какие-то позитивные перемены, которых мы не понимаем. Понятно, находясь в таком состоянии, это тяжело понять. И многое, что сейчас будет делаться, оно не будет афишироваться. Самое главное, это как раньше. Возможно, вот это вместе взято и даст тот результат, который есть что-то другое. Что-то другое в том числе и есть. Воздействие на Кремль, на Россию. Чи буде це інше застосовано влітку цього річ? Ну, давайте так. От, у них хитрые планы по отношению к Україну, если ми говоримо наступательного характера. Ну, я скажу так, если беремо в целом українські вооруженные силы. У нас теж є очень такі интересные плани, которые теж будуть воплощаться в жизнь, которые будуть, ну, как бы, шокировать їх, как такое может быть? Ну, пусть ждуть сюрпризов. От ВСУ. Чекаємо з нетерпінням на ті сюрпризи, на втілення цих сюрпризів, щоб вдалося реалізувати їх сповна і мати. Певні успіхи від цього. Зараз ще хотіла би задати питання, яке буде стосуватися обміну військовополонених. Чи зараз знову будуть повертатися до питання обміну всіх на всіх? І за якої умови Росія дійсно пішла б на такий обмін? ну всіх на всіх точно Росія на це щось не пойдет. Ну не пойдет она. Это и раньше по картам показываю Это все-таки после вот, ну уже когда остаточно усадить Россию за, за стол переговоров и вести вот э, по поводу возвращения наших военнопленных, пленных детей и мирных граждан. На какие Ну почему она пошла? С одной стороны, вроде как, показать, что они такие хорошие, что они согласны. Mm -hmm. Ну, это же понятно, что это обман. Но мы уже знаем, что среди, к сожалению, тех военнопленных, которые вернули, есть засланные казачки. Так. Они были и раньше, кстати. Ну, то есть спецслужбы это знают. Ну, то есть они попытаться как-то раскрутить свой какой-то сценарий в этом. Что-то есть в этом, какой-то подтекст. Но за счет этого, естественно, что-то кому-то пообещали. Тут, скорее всего, финансы фигурируют. Достаточно хорошие финансы, что касается кремлевской семьи. Просто так они ничего не делают. Що ж, хочеться вірити в те, що все ж таки знайдеться метод, як змусити Росію піти на те, щоб принаймні ці обміни відбувалися на постійній основі, і кількість військовополонених, які повертають до України, збільшувалась кожним разом. Не втрачаємо віри у це і. Ну, и Алена... продолжим донатить, потому что это очень важно на сегодняшний день. Так, вы ну, хотели завершить. Тяжелая тема военнопленных, то, что у них это заявлено так. в списках, оно не совпадает с наличием, к сожалению, на явности живых наших героев. Это вот это больная тема, которую они пытаются каким-то образом оттянуть и что-то как-то выкрутить. Они все же пытаются выкрутить в сторону Украины и кричать, что они же сейчас. Ну, как бы якби во у обвинить Украину. Україну. Тобто, тут ще треба додати э, какого-то коварства со стороны Кремля, наскільки вони зможуть це виплатити в житті? К сожалению, так. Це так. І це надзв... надзвичайно болюча тема. Ми зараз бачимо постійно. А, жахливі кадри, і це це ж такий мізер, тільки те, що публікують насправді, як розстрілюють наших військовополонених і ці всі знущання і катування, через які доводиться їм проходити. Дуже дуже хочеться вірити, що цей жах закінчиться і вдасться повернути живих і, і тіла також, тому що близькі чекають, близькі вірять, і це дуже важливо. Я дуже дякую вам, пані Олено, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую, що ви продовжуєте працювати. Навіть свій день народження. Ви виходите з ефіром з важливою інформацією, знаючи, як люди, як всі наші глядачі, чекають на цю інформацію. Ви її даєте, і дуже дуже дякуємо вам за це. Я думаю, що приєднаються всі наші глядачі. Чекаємо ваших привітань нижче під цим відео. Пані Олені буде дуже приємно читати, тому витратіть одну хвилинку свого часу для того, щоб привітати, написати щось приємне, щось хороше. Це той мізер, який ми сьогодні можемо робити один для одного, ділитися приємностями і. Робити цей світ кращим, тим, що даємо такі позитивні коментарі, компліменти одне одному. Це дуже-дуже важливо насправді сьогодні. Дякую, пані Олено. Приєднатись до YouTube каналу, пані Олено, ви посиланчика теж знайдете нижче під цим відео. Лишайте вподобайки, лишайте коментарі, а найголовніше бережіть себе, будь ласка. Усім мирного тихого дня і до побачення. До побачення.